Ой, девочки, это версия «Собирайся со мной» муж пригласил на ночное свидание. Решила одеться сексуально и в то же время удобно. Последнее время подсела на розовые шмотки. Что-то в них есть, прям как Барби. Ну что ж, вернемся к отдыху. Совместим приятное с полезным. Вкусно покушаем и отдохнем от нашего чада. Можно еще, конечно, в завершении отдыха устроить прогулку по ночной Москве с бутылочкой шампанского. Но подъем в 8 утра никто не отменял, так что обойдемся и без бутылочки. Во время всяких сборов люблю напевать песни и красоваться перед зеркалом. Признавайтесь, девочки, у вас так же? Решила еще с собой взять свою подружку Мини-Хрюшку. Жаль, что она не розовая.